Блин. Не получилось. В общем, короче, завел я машину. На улице минус 25 показывает по телефону, на машине 18,5 показывает. И вот завел, есть такой шум. Но он уже перестает. Какой-то подшипничек. Вот так немножко фара запотела. Нижняя тоже есть запотевание, туманочка. Ну вот видите, уже перестает. Прогреется. И все. Ну это вот я сейчас завел ее. Хотел запуск вам, пока заводится. Видео нажал, а не нажал начать запись. Ну все, да. Почти закончилось. То есть заводится хорошо. Вот дизелек рядышком работает. Роношка. Люди заводят, чтобы машина эта сама у них завелась. Дизель замерзает же, он там что-то у него. А так все хорошо, черик работает. Все хорошо. Мерзнем здесь в Пензе. Черик в шоке от такой погоды. Все, сейчас обогрев все включаем. Кстати, у меня сейчас меня покажет, не покажет. Когда обогрев делал лобового, вот здесь такие две полосочки так остаются. Но потом чуть работает, и они тоже уходят. Вот, то есть как будто две нитки, они не работают как будто. Но потом уходят. Вот. Вот такие дела. А так все замечательно. Вон температура показывает 18,5 градусов показывает. В телефоне 25, у кого-то 21, то фиг его знает. Где правда, фиг его знает. А так, все равно доволен. Машина ездит, ничего не скрипит, ничего не стучит, все работает, двери открывают, закрываются. Вот, все. Вот, смотрите, обогрев прошел. Видите, снег вот, полосочка не отходит. Видите, снег не растаял. Вот подальше сделаю. Вот. Здесь вот растаял, здесь растаял, здесь не растаял. То есть здесь нити не работают. А так по всей остальной везде все работает. Ну я такое встречал уже, только не у меня такая фигня. То есть смотрел там видосы разные. Вот. Но она не сильно напрягает. Но все равно тоже неприятно. Да, все. Дворники все в этой снегу замороженные. Ну сейчас буквально вот видео снял. Не прошло даже минуты. Раз и оттаяла она. Как будто нитка, не знаю, с запозданием, как будто она раз резко оттаяла. Как-то вот так. Ну вот сейчас завожу. Уже приехала домой в Астрахань с Пензы. Вот, сейчас заведу, посмотрю, будет этот, который в подшипниках скрипел, или не будет. Опа. Ну, пойди послушать. Ну, скорее всего, от холода он просто. Нет, все нормально. Все хорошо. Просто от холода замерз автомобиль, бедолага. В минус 20. А у нас сейчас плюс 6 в Астрахани. Пипец, такая разница в 1000 километров. Там минус, что я уезжала, минус 24 было. Приехали в Астрахань, плюс 7. А, еще пипец. Прикольно, прикольно. Трассу нормально держит, все едет. И вот который лед, который растаянный, снег, который хорошо едет. Отлично. Все нормально. Все, он приехал черри, ничего не сломалось, ничего с ним не случилось. Там пишут, в мороз что-то не работает, какие-то приборки, там что-то глючит. Там говорят, там что-то не включается, какие-то там датчики не работают, все работало. Просто нет, я
мыл, ну, руками протирал, как он называет его, камеру. И вот этот датчик я от снега убирал, все снегом заваливало, чтобы он работал. И все, остальное все работало прекрасно, все хорошо. Вот. Никакие лампочки не перегорели. О, все грязное, надо мыть ее. Пипец. Все, отмыть эту химию всю. Как называется там? Не химия, блин. Которую сыпят на дороге. Соль, моль. Чтобы ничего не разъело. Надо помыть, сейчас поехать. Не знаю, как, кому. Даже с его болячкой, которым были мы до этого. Мне черри нравится. Не хочу другой автомобиль никакой. Я имею в виду другого китайца. Вот. Я катался на многих китайцев. Но пока восьмерка мне больше всего нравится. Мне даже новая восьмерка не так нравится, как вот, которую я взял. Потому что там сидушка по-другому регулируется, панель другая. Ну, не то, что-то мне не заходит. Ладно, все. Всем удачи.